Я хочу сразу, чтобы вы открыли Писание. Ам, это будет первое послание Коринфянам, 4 глава. Вот. Сегодня причастие у нас будет, и мы кое о чем поговорим, о том, что имеет отношение к причастию. Знаете, как в Писании написано, апостол Павел пишет там в 11 первой главе, в смысле первой книги Коринфянам, в 11 главе он пишет о причастии, что я от самого Господа принял, помните? И там такие слова есть, значит, это там, по-моему, сейчас скажу, какой стих, 31 написано: «Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы». И я такой, знаете, как-то на мысли себя поймал, слушайте, понятно, время причастия мы должны себя исследовать, то есть достойно ли мы принимаем причастие, да? То есть почему? Потому что Писание рассказывает, Павел рассказывает в Писании о том, что люди, которые недостойно принимают причастие, то есть это люди чаще, которые живут во грехе, создают соблазн, причем еще для тела, а как Иисус однажды сказал, тот, кто создает соблазн, лучше вообще повешать камень на шею и утопиться, то есть для него это будет лучше. Представляете? То есть люди, которые создают соблазны. И вот Павел говорит о суде, чтобы мы себя судили, чтобы не быть осужденными. Да? И я вот задумался, суд, думаю, интересно. И вот мне попадает 4 глава на глаза, я начинаю ее перечитывать. И значит, вот с вами я хочу прочитать вот эту 4 главу, 1 Коринфянам, с 3 стиха. Такие, значит, стихи есть. Павел говорит: «Для меня очень мало значит, как судите обо мне вы, или как судят другие люди. Я и сам не сужу о себе, ибо хотя я ничего не знаю за собою, но тем не оправдываюсь. Судья же мне Господь, посему не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит скрытое во мраке и обнаружит сердечные намерения, и тогда каждому будет похвала от Бога». Итак, что мы видим, в этих стихах? В этих стихах мы видим, что апостол Павел буквально говорит о существовании 3 судов, которые есть в нашей жизни. Каждого человека 3 суда. Первый суд, он называет это суд людей, где он говорит: вы судите обо мне. Второй суд он называет суд над самим собой, там, где он говорит: я могу судить о самом себе. Да? Третий суд – это суд Божий над нами, где он говорит, что судить меня будет Господь. 3 суда. То есть и эти суды, которыми судятся люди, они судят человека, он судится, получается, этими судами, и он будет еще судим, то есть вот в этих судах. И сегодня я хочу с вами вот немножко об этом поразмышлять, то есть об этих судах, что это за суды такие. И вот давайте начнем с вами сегодня с первого такого суда, суд людей. Суд людей. Павел говорит, вот 3 стих, что для меня очень мало значит, как судите обо мне вы или как судят другие люди. Другие люди. Вот знаете, суть в том, что на всякого человека и на всякие его поступки всегда найдутся те, кто вынесут суд. Вынесут суд. Да, я недавно участвовал в одном там чате в соцсетях, и знаете, у меня мысли такие просто появились, вот можно ли критику назвать судом? Да? То есть критика — это тоже своего рода такое как бы осуждение, но только вот критика, знаете, чем она отличается, в смысле, как правильно даже сказать, в чем ее вот суть? Критика, если она деструктивная, то она пытается унижать личность. Критика, которая конструктивная, то есть она пытается помочь людям. Помочь увидеть свой поступок, наверное, другими глазами или там свое действие, помочь увидеть, наверное, перспективу какую-то, может измениться, как-то скорректироваться. Поэтому, когда, например, я как служитель встречаюсь с людьми, которые пытаются меня корректировать, то есть и я слышу или чувствую, что люди просто пытаются меня унизить, мои какие-то достоинства, что-то еще, я же это вижу, понимаю.
Ну и как бы ты думаешь, ну что, ладно, имеет право высказаться человек, да. Но когда я вижу конструктивную критику, которая дает мне повод к тому, чтобы как-то где-то расшириться, как-то пойти, ну, в смысле пересмотреть, увидеть что-то, знаете, что мне помогает, как служителю. О, такой человек, он сразу на вес золота, да, то есть его суждение, вот это вот суд, да, он как бы пользу приносит, да. То есть вот такая разница вот есть в нашей критике. Ну, часто, к сожалению, мы видим, что критика, она именно деструктивная. Люди не пытаются судить поступки, люди пытаются судить именно саму личность, то есть пытаются ее как-то показать, что да, мы всегда знали, что ты такой. То есть мы тебе и не доверяли, и поэтому я, естественно, думаю, что наши власти, конечно, страдают часто от такой критики, потому что вот таких судей у нас много. Ну, судей, их действительно много для всех людей, неважно, хорошее ты что-то сделал, плохое ты что-то сделал, всегда найдутся, кто тебя будут судить. Далекие, близкие, то есть это всегда будет. Всегда. Даже, вот знаете, интересно, даже если человек вообще ничего не делает, и таких тоже судят. Такая притча такая, помните, есть. Ну, она уже даже как-то вот в картинах была выражена. Заезжает, говорит, дедушка с внучиком на ослике в один поселок и говорят, вот, додумались, залезли оба на осла не жалко, да? Ну ладно, дедушка слез, оставил внучика, заезжает в другой поселок, а там говорит, вот, додумался тоже, залез молодой на осла, старик сзади идет. Ну ладно, старик залез на осла, молодой рядом идет, заходит в другой поселок, вот, додумался, в общем, старик залез, молодого бы посадил, то есть вообще ума не нажил за всю жизнь. Оба слезли с осла, заезжают в другой поселок, люди говорят, ну додумались вообще, зачем осла тогда держать, раз пешком ходят. Понимаете, никому не угодишь, да, у всех, то есть судьи, они найдутся на все. Найдутся на все. Но вот смотрите, Павел говорит о чем? Он говорит, что для меня очень мало значит, как судите обо мне вы. Да? И здесь мы видим, что Павел тоже попал под человеческий суд. То есть и некоторые из церкви, то есть мы говорим сейчас даже не о далеких, а из ближних, это коринфяне, люди из той церкви, которую, собственно, он и поднял. Да? Они начали его судить, сомневаться в его апостольстве, отвергали его как апостола, старались унизить его достоинство. То есть это можно увидеть, читая вот, в принципе, все две книги послания к Коринфянам. То есть все это можно увидеть. И они судили его. То есть смотрите, они укоряли его за то, что он не был женат, а он не был женат. Да, то есть они укоряли его за то, что он самостоятельно зарабатывает на хлеб. То есть никак не ведет себя, как, знаете, некоторые апостолы, которые приходили с женами, им там почести оказывали, а они приходили с Варнавой, шили палатки, знаете, и они за это их укоряли. Они даже блага не видели для себя, что Павел как бы занимается, в смысле выбрав это, дает им возможность, ну, как сказать, не грузиться, не напрягаться ради них, не обременял, да, специально для того, чтобы они чувствовали себя более комфортнее. Но они в этом видели немного не то. И вот, ну это вот вы можете прочитать 1 Коринфянам, если что, 9 глава, с 1 по 27 стих. То есть они буквально не поняли, то есть того преимущества, которое имели, когда Павел посещал их. Да? Его также обвиняли, что он поступал по плоти, был не в вере. Это вот 2 Коринфянам, 13 глава, с 3 по 6 стих. Они ставили под сомнение, был ли вообще Христос в нем и говорил ли он через него. То есть представляете, вот насколько люди, которых ты, ну, скажем так, ты вкладывался, они начинают видеть в тебе вообще все противоположное. То есть ты вроде бы от всей души, ты вроде бы на благо, а люди в тебе пытаются видеть. И вот они там делились на какие-то партии, там что-то там, одни Аполлосовы, другие там. И вот, ну это Павел, да. Вот, кстати, интересно про христиан вообще. Христиане, кстати, в мире часто рассматриваются как белая ворона. Замечали? Да, то есть вот люди как люди все, да, вот вроде бы люди, ну вот все нормально, да, но и ты вроде с ними нормально, пока они не знают, что ты верующий.
Как только ты верующий сказал, ты сразу попал под прицел. Все, люди начинают про тебя говорить, что-то размышлять. Ну, конечно, со временем они к тебе привыкнут и будут рассматривать тебя уже более, может быть, положительно. Но в целом, в самом начале ты как под прицел сразу попадаешь, они начинают тебя как просто, вот ты выделяешься реально, да. Не говорил, что верующий, вроде норм все было. Только сказал, сразу ты у них на языке. И о тебе будут говорить, как ты что-то сказал, как ты себя что-то как-то повел. Я помню там а что ты не помолился перед обедом? Ты же всегда молишься, знаете. Рядом человек сидел, мы толком не разговаривали, он вообще с другого отдела был, пришел. Он говорит, я заметил, что ты молился, а ты сейчас не помолился. Понимаете, думаешь, слушай, вот люди думают, да, ты даже не знаешь, вроде думают, тебе параллельно, наверное, ты им, а люди о тебе думают и судят там, как ты, что ты. Да, и как верующего, естественно, тебя тоже будут судить. Но вот смотрите, запомните одну вещь. Суд людей, он всегда несовершенный. Всегда несовершенный. Скажем, допустим, Писание нам говорит о том, что неверующий, он вообще не может судить духовного человека, да, потому что он вообще, для него все духовно – это безумие. Поэтому он не может оценить твою веру, не может оценить твои действия, твои убеждения. То есть вот грешного человека ему легко осудить, то есть потому что он такой же, да? А вот верующего человека нужно быть духовным, чтобы осудить верующего человека. Понимаете? Нужно разбираться немного. Поэтому Иисус однажды сказал, если бы вы были от мира сего, то мир любил бы вас. Любил бы вас. То есть вы бы были для них понятны. Но довольно часто мы испытываем осуждение не только со стороны дальних, да, но вот ближних, как апостол Павел. И я вот, если по Писанию вспоминать, то есть в свое время очень много, допустим, осуждали, помните, Израиль вышел из Египта. Кого осуждали очень много? Помните кого? Моисея. Никого больше. Только Моисея. Он плохой. Он куда-то вывел, он куда-то ведет. Ох уж это те лидеры, непонятно с какой кашей в голове, они какие у них цели, ведут куда-то, что-то задвигают, то есть, а мы мечтали о цепи, о котлах, о рыбе, о чесноке, понимаете? Поэтому Писание нам говорит, что то поколение вымерло, все. Да, но вот его осуждали апостолов. Представляете? Осуждали Господа Иисуса Христа. Вот перешел Мессия, а не тот. А мы думали, а он не тот. Понимаете? То есть, и такое очень часто встречается, то есть, и много других людей тоже попадали под осуждение. Я думаю, что многие соблазняются судом, вот осудить, то есть критиковать или еще что-то, вот просто из-за непонимания. Не понимают. Почему? Не понимают вот этих убеждений и веры, не понимают ответственности, которую имеют. Да? Вот у Иисуса была ответственность, скажем так, у Моисея была ответственность. Люди не понимают ответственность, но они просто стараются судить вот на данный момент, вот сейчас, что и как. И поэтому часто я вижу, что люди, не понимая служения, тоже пытаются осудить. Непонимание. И я не говорю, что в суде каких-то людей, то есть ближних или дальних, нет какой-то правды. Может, что-то все-таки и есть. И часто довольно-таки что-то может быть. Но смотрите, часто на суд людей, как я вижу, и я из Писания, влияет их состояние. Вот, допустим, тебя кто-то осудил. И если ты не понимаешь, в каком состоянии человек тебя осудил, ты, как сказать, тебе будет трудно забороть эту оценку. Я помню, одна женщина, там, она, по-моему, эстрадная певица, она так сказала, ее спросили, почему вы не ведете социальные сети? Она сказала, у меня слабая психика. Знаете, что она имела в виду? Она имела в виду, что если кто-то напишет мне просто, мне будут писать хорошие комментарии все, будут превозносить, славить меня и говорить, какой мой супердар, и как я сильно повлияла на жизнь там какого-то человека или еще кого-то, на творческие способности. Но она говорит, ну кто-то один напишет мне просто что-то деструктивное, это убьет мое творчество на какое-то время просто. Задушит. Представляете? И вот часто люди, они, ну я себя также ловил на этой мысли. Понимаете,
Ты можешь что-то сделать и услышать 100 хороших отзывов. И кто-то один просто скажет что-то, какую-то гадость. Да, и это сразу начинает накрывать. Сразу внутри какая-то начинается борьба, что-то, как будто ты какой-то бесплодный, как будто ты вообще ни к чему, в общем, ну, ненормальный, короче. Вот как, знаете, вот все у всех нормально, а у тебя нет. Поэтому она говорит, у меня слабая психика, да, и вот нам важно понимать, в каком состоянии люди нас пытаются судить. Это важно. То есть оно духовное, это состояние, либо оно плотское. Потому что, вот я говорю, плотское, оно пытается зацепить тебя. Духовное, оно скажет, чтобы ты исправился, в смысле, чтобы ты лучше стал, помогло тебе. Поэтому важно смотреть и понимать тех, кто тебя судит. Да? И вот смотрите, коринфяне судили апостола Павла тоже неверно. Они упрекали, они выговаривали. И, кстати, интересно, что вот все это увидеть в двух посланиях Коринфян нельзя, потому что эти послания, они формировались из отрывков. И он там где-то в послании говорит, я вам там третий раз прихожу, но никто не знает, был ли второй, и когда это было. То есть, и в смысле, какие отрывки из послания, то есть они говорят о том, что он был именно в этот раз. Просто в совокупности как бы все связали, что вся эта, извините, возня, она была связана с тем, что церковь вот эта его судила. Но судила, смотрите, судила потому, что она жила и была в плотском состоянии. Об этом Павел много пишет в этих посланиях. Плотское состояние, то есть с чем было связано? Влияние языческого мира. Люди дружили с миром очень сильно. То есть настолько, что он влился в их отношения, что там в Писании написано, что они продолжали приносить жертвы и участвовать в причастии, так, как будто они делали это для языческих богов. То есть ничем не отличалось. Поэтому вот это влияние языческого мира, духовная их незрелость, разделение в церкви, когда они делились на эти партии, там мы Аполлосовы, да, Аполлос пришел, попроповедовал, пока Павла не было, все, пол церкви стало, мы Аполлосовы. Представьте, насколько незрелая церковь. Или, например, Кифа пришел, Петр, отпроповедовал, и часть стала, а мы Кифовы. А те, кто верные были Павлу, потому что они знали, что он отец, он насадил церковь, да, они говорят, а мы Павловы. И вот в церкви 3 партии такие. Оппозиция, знаете, такие там, они что-то воюют, конфронтируют. И Павел говорит, вы буквально живете, то есть как плотские. Это вот состояние церкви, которое его судило. Павел понимал, что все эти суды, да, ихние, они неосновательны. Но вот часто, когда ты понимаешь, что тебе говорят неправду, тебя судят, кого это останавливает? Люди продолжают это делать. Понимаете, продолжают это делать. И сегодня тоже такого хватает, что люди легко могут судить духовных людей, лидеров каких-то, часто судят неверно. Просто да в церкви друг друга часто. Но смотрите, Павел буквально показывает, при всем при том, что есть там правда, нет там правды, да, он говорит, что вот эти вещи, они не сильно должны нас волновать. Вот эти вот оценки наши, понимаете, там, ты не так шел, ты не так пел, ты не так служил, ты мало денег дал или слишком много дал, понимаете. То есть все это не должно иметь для нас никакого такого большого, как правильно сказать, значения, влияния, да. Не должно иметь, то есть мы не должны сильно от этого переживать. Я бы так сказал, в этом плане нам нужно иметь сильную психику. Сильную психику, чтобы ты смог пройти и свой удел и все-таки сделать то дело, которое Бог вложил тебе в твое сердце. Понимаете, это вот грубо говоря, сейчас мы собирали на социальный проект, да, ты взял сумму, которую Бог положил тебе на сердце, но пока ты шел к ведру, 5 раз ты услышал что-то внутри себя, там, как тебе кто-то, может быть, говорил, или ты сам себя убеждал, и твоя сумма сократилась в 0. Понимаете? И ты как бы тут развернулся и ушел. Понимаете? То есть это вот то, что может, как сказать, повлиять на тебя, пока ты идешь в своей вере. И поэтому наша психика, дорогие, она должна быть в Иисусе Христе. Просто
как это, шлем надежды спасения, то есть на нас должен быть. Потому что мы должны выдержать вот эти все суды, которые на нас налегают, да. И иногда, конечно, когда мы имеем не сильную психику, мы больно реагируем на все эти вещи, когда о нас что-то сказали плохое, что-то там поняли как-то так или не так. И действительно нам становится больно, да? Кто-то переживал вот такие вещи? Тебе больно внутри от того, что там как бы твои родные или те, которые ты думал, что тебя понимают, они тебя же, собственно, и засудили. Понимаете? Вот. Больно. Причина вот этой боли, она находится в нашей чувствительности, а чувствительность находится в нашей гордости. Представляете? То есть пока я горд, я буду чувствителен к этим вещам. Чувствительность, дорогие, то есть так как она в гордости, да, а гордость – это большой грех. Писание говорит, Бог гордым противится. Это и большой грех, и в то же самое время очень тонкий. Мы не всегда можем различить, что мы руководствуемся гордостью. Понимаете? Поэтому очень важно, дорогие, очень важно, когда мы чувствуем в этот момент, что по нам как будто кто-то прошелся и нам больно, очень важно различить не то, что кто прошелся, как прошелся, сколько он там принес ущерба нам, да, а в том, почему я так реагирую. Почему это со мной происходит? Может быть, я горд. И эта гордость пытается еще больше возрасти внутри меня. И я верю, потому что Писание говорит, что Бог гордым противится, а кому? Смиренным дает благодать. И если я чувствую, что внутри меня поднимается гордость в этот момент, меня зацепил кто-то, да, своим комментарием или еще чем-то, или судом каким-то, да, я должен отпустить этого человека просто в мир благословений. Пускай живет, да, там во всем том, что Бог для него приготовил. Мне нужно, дорогие, возрастать в смирении. И тогда я прихожу к Господу и говорю, Господи, спасибо Тебе, что, пройдясь по мне, Ты показал мне мое сердце, мое состояние. Вот смотрите, Слово Божие как нас предупреждает. 1 Коринфянам 4 глава 5 стих. Вот мы читали, да? Там написано, не судите никак прежде. Не судите. То есть, вот мое состояние понятно, я с ним буду работать. Ну а если я судья? Если я судья, то Писание говорит, не надо судить прежде. Понимаете? Или смотрите, Матфея 7 глава, 12 стих. Матфея 7, 12. Не судите, да не судимы будете. Иисус вообще говорит, что вот не надо заниматься судом. Есть кому судить, да? Поэтому не стоит. И зная, что Слово Божие говорит об этом, мы, к сожалению, все равно судим. И нас судят. Мы понимаем это, но это все равно происходит. И вот зная, дорогие, зная, что Слово Божие говорит об этом, давайте будем помнить, что суд людской – это как предохранитель, пускай будет для вас. Если вас судят, он несовершенный. Это не стопроцентная оценка вас. Понимаете? Даже, смотрите, даже если я, к примеру, я сказал что-то про тебя, и, возможно, это в твоих глазах было, да, вы должны просто понять, это не взгляд Божий на меня. Это не Бог смотрит так на меня. Это просто я в данном случае, и в данный момент, возможно, я руководим был плотью, понимаете, и поэтому у меня вырвалось что-то, или там я сказал, даже если, понимаете, это несовершенная оценка, то есть суд людской, он несовершенен и несправедлив. И поэтому апостол Павел показывает нам не принимать его, суд этот, за Божию истину. Он говорит, для меня мало значит, по сути, другой перевод говорит, меня вообще не колышет ваш суд. Понимаете? Почему? Потому что если я замкнусь на вашей оценке, я перестану делать дело Божье. В то время, когда его вообще делать никто не хочет. Вот представьте, благовестие – это не очень благодарное почему-то дело. Только Бог может оценить, насколько ты молодец в благовестии. В то время тоже люди шли с Павлом и потом уходили от него. Потому что он очень
был болельщиком за это дело, чтобы дело Божие делалось. Поэтому, дорогие, Божья истина, она другая. Она другая. Есть еще один суд, да? Это суд над самим собой. И смотрите, Павел говорит, я и сам не сужу о себе. Сам не сужу о себе. Или вот еще 11 глава, 31 стих. Я его уже вспоминал сегодня. Если бы судили сами себя мы, да, то не были бы судимы, Писание говорит. 2 Коринфянам 13 глава, смотрите, 5 стих. 2 Коринфянам 13:5. Самих себя исследуйте, самих себя испытывайте. Такой резонанс, да, Павел говорит, я себя не сужу, а тут же, в принципе, и судите, да. Но вот смотрите, 11 глава, вот когда мы говорим о причастии, да, сегодня тем более причастие у нас, Павел предупреждает нас проверять и испытывать себя. То есть очень опасно иметь завышенное мнение о самом себе. Завышенное мнение. Потому что такому человеку трудно проверить свои взгляды. Когда ты думаешь, что ты во всем прав, ты не можешь проверить свои взгляды и действия. Да? Поэтому это вот как бы такое состояние, оно опасно для нас. И Писание говорит, если мы возлюбим чистое словесное молоко, да, Слово Божие, помните, Павел говорит, да, то мы будем что делать? Возрастать во спасении. То есть, если мы возлюбим Слово Божие, мы будем возрастать в спасении. Мы будем развиваться, да, мы будем, ну, как и любой человек, то есть, которого кормили молоком, он потом вырос, естественно, в того, который стал есть мясо, и вырос, естественно, в того, у которого есть сила, ну, как бы все нормально было, процесс, да. Поэтому, естественно, если мы возлюбим чистое словесное молоко, то есть Слово Божие, мы будем возрастать во спасении. Значит, мы будем расширять свое понимание воли Божьей, мы будем ее познавать из Слова Божьего, да? Мы будем меняться, то есть, потому что люди, возрастая, всегда меняются. Всегда меняются. Я как-то буквально там вчера, как-то одно время Оля смотрела какой-то фильм. И я зашел, и я увидел, там актер был один. Ну, я не помню, не знаю, как его зовут. Ну, в общем, прошло довольно-таки много лет. Оказывается, у этого фильма есть продолжение. И я захожу, и вот она включает, и оказывается, идет это продолжение. И там этот же актер, но он тогда уже был не молодой. И сейчас, в смысле, он там, ну, прошло сколько, ну, года 3, может быть. А он очень сильно изменился. Ну, прям буквально. Знаете, есть люди, которые... Вот я, например, не меняюсь уже 30 лет. Да, я вот какой в армию ушел, я пришел, ну, максимум я бороду позволил себе отрастить. Но так я вот какой был, такой и был. И довольно много людей так вот, они такие и есть. Но есть люди, которые очень сильно меняются, чуть ли не 5 лет, они опять изменились, понимаете, опять изменились. И там хоть паспорт меняй, там каждые 5 лет, да. Вот. Но сам смысл, что они возрастают, то есть это происходит, и происходит изменение, как внешние, так и внутренние. Да? То есть это есть. Но если мы не растем, то в чем проблема? Проблема в том, что мы не пребываем в Слове. Да? Ну, у тебя нет, вот как Павел говорит, да, расширьтесь в сердцах ваших, то есть Коринфянам он говорит. А почему они расшириться не могут? Он говорит, вот у нас сердце расширено для вас, мы воспринимаем, даже такими, которые вот гонят нас, мы воспринимаем. Почему вы не можете принять нас? Потому что Слово Божие не влияет на вас, и вы не можете расшириться. Почему? Потому что Слово Божие, оно нас созидает, оно характер наш созидает, каким хочет видеть нас Христос. Оно помогает нам быть не просто верующими, которые заходят иногда в церковь или думают иногда о Боге, а верующими христианами. Именно христиане, которые живут по Писанию, по учению Слова Божьего, да? Жизнь свою подстраивают под это. Они просто в смысле знают о Боге. Нет, это большая разница. Поэтому апостол Павел призывает Коринфянам: расширьтесь, сердца откройте. Это, кстати, 2 Коринфянам 6:13. Распространитесь, там такое слово есть. Это вот, когда мы в Боге, Бог нас всему учит. И мы, познавая, то есть вот Его волю, Его Слово, мы понимаем, то есть вот эти ситуации, в которые мы попадаем, да, и нас не на суд склоняет, а Господи, что Ты хочешь мне показать? Я помню, однажды я был в одной ситуации,
Я не понял вообще, как я туда попал, и что, в смысле, и зачем это было. Но это было. Я верю, что вот Бог, Он управляет моим шествием. И как-то я попал в это. Я не хочу сейчас в подробности залазить. Но как-то я прям почувствовал внутри, что я тут делаю вообще? Почему я должен быть здесь, и что это для меня? И я, знаете, так Бога спросил: Господи, внутри, ты мне что-то здесь показать хочешь? И как буквально, как только я это спросил, Бог стал мне показывать все то, что я там видел за эти дни. И я понял, что это не просто, знаете, я не знаю, ситуация. Это буквально урок для меня. То есть я был там, я там что-то приобрел, но это мне нужно было увидеть. Я попал в эти обстоятельства, может быть, мне трудно, может, я с чем-то борюсь, не знаю, может, даже это болезнь какая-то, но это в то же самое время опять какой-то урок. То есть что-то, что Бог мне хочет показать в этой ситуации. И я верю, если я читаю Слово Божие, я распространяюсь внутри, в смысле, я расширяюсь, я становлюсь больше, я понимаю Бога. И я не склоняюсь, как, знаете, некоторые люди так вот сразу, знаете, с места в карьер, что все плохо, да где ты был вообще, да что случилось? Нет, я Бога хочу увидеть. Бога, где здесь ты? Как вот сегодня, да, рассказывал притчу нам брат, что прилетел камешек. Так, слушай, если был маленький камешек, то кто держит большие? Понимаете, кто остановил эту лаву, то есть, которая катилась на меня? То есть это, конечно, Слово Божие, то есть оно помогает нам так скорректироваться в жизни. И, конечно, возможно, кто-то прочитал Библию, может быть, пару раз, и думает, что хватит слова, то есть для него на всю жизнь теперь начитался, как я с одним человеком разговаривал, он говорит, я 2 раза перечитал Библию, достаточно уже все. Я сейчас просто смотрю проповеди и, бывает, там какую-нибудь книжку почитаю. Молишься? Не молюсь. Да что, я уже 2 раза Библию читал, все знаю уже, все нормально. Да, и, конечно же, такие люди очень много теряют на самом деле, потому что это не есть правильный путь для верующего. То есть, если ты кого-то слушаешь, и ты когда-то читал Библию, это вообще неправильный путь. Иисус есть путь. Иисус – это Слово Божие. Поэтому мы должны пребывать в Слове Божьем. И поверьте, только Слово Божие и изучение Слова Божьего, оно может формировать наш характер и повлиять вообще на нашу жизнь. Никакая проповедь тебя не изменит сильно. Может быть, в какой-то ситуации, но сильно не изменит. Я видел людей, которые, знаете, которые слушают что-то новое и говорят, вот это вот от Бога Слово Божие. Я буду теперь слушать этого человека. Я таких людей немало видел. И они, смотрите, слушают 1, 2, 3, 5, год, а потом они говорят, я перестал его слушать. Да что-то он как-то скучно. Понимаете? Или там что-то, да что-то он там начал. И вот это вот наше отношение, оно может также и уничижать Духа Святого, Слово Божие и Божью работу вообще в твоей жизни. Понимаете? Мы со своим вот этим, да что-то я как-то... Поэтому есть правильный путь. Это Слово Божие для нас. То есть и сегодня, я думаю, дорогие, полно всяких много разных учений в христианской среде, и все они могут вести, да, к спасению, а могут и не вести. Понимаете, почему Писание говорит, возлюбите чистое словесное молоко, которое будет взращивать вас во спасение? Не проповеди, а чистое словесное молоко, то есть слово, которое вы должны взять. Поэтому Павел и говорил Тимофею, держись образца, да, здравого учения, то есть с верой и любовью во Христе Иисусе. Это 2 Тимофея 1:13. То есть что такое здравое? Истинное учение, да, которое ведет к чему? К спасению. С верою в Слово Божие и с любовью, то есть которую ты начинаешь проецировать. Вот Слово Божие что-то делает с тобой, ты раскрываешь эту любовь через свою жизнь. И, конечно, смотрите, когда Павел говорит, я и сам не сужу о себе, да, это 1 Коринфянам 4:3, он не говорит, что он вообще не парится по этому поводу, вообще. То есть в жизни я никогда себя не сужу. То есть он вообще не это говорит. Да, вот смотрите, это ситуация в контексте того, что его судят люди незрелые, пытаются его судить. И он говорит, я сам о себе вот в этом контексте не сужу. Почему? Потому что меня судит Бог. Но он говорит, я этим не оправдываюсь, то, что я в себе ничего не вижу. Потому что все мое оправдание, дорогие,
оно в Иисусе Христе. Аминь. Но сам процесс, то есть, а он там много говорит в Писании, мы вот пару даже тройку мест прочитали, да, о том, что он говорит: исследуйте самих себя, испытывайте. Сам процесс в нашей жизни, он должен быть. Судите себя, чтобы не быть осужденными. Исследуйте самих себя, да. Сам процесс. И он говорит, что я размышляю, по сути, говорит он, о своей жизни, как он живет, по слову или не по слову. Кто-нибудь из вас занимался таким анализом? Вот, например, прошел там срез, давайте, неделю там, да, и ты размышляешь, может, молишься. А как у меня? Я как вообще? Путем иду Божьим? Или я уже давно свой путь какой-то выбрал? Был такой анализ у кого-нибудь? Да, я думаю, что у нас у всех он периодически поднимаются такие мысли, и поверьте мне, это не ваши мысли. Это мысли, которые дает вам Дух Святой просто для того, чтобы вы так могли, знаете, быстренько раз себя, да, сканировать. Вот такие слова знаете. Молодцы. Слава Богу. Да, сканировать, да. Мы раз прошлись по себе, и мы поняли, то есть в каком мы состоянии. И Павел, я думаю, тоже он также занимался, то есть вот таким сканированием себя. Но сканирование, оно должно быть разумным. Оно должно быть разумным. Что я имею в виду? Некоторые себя так сканируют, что потом они боятся сделать какой-то шаг. Вообще просто сомневаются в каждом действии. Надо пожертвовать или не надо пожертвовать, от Бога или не от Бога. Надо послужить или не надо послужить, от Бога, не от Бога. То есть, и вот какой-то, знаете, все время в каком-то самоанализе. Может быть, я вдруг пострадаю, может быть, я вдруг не даст, может быть, не воздаст, ну, может быть, не получится. То есть, может быть, это не я, в конце концов. И мы вот в эти суды впадаем. Вот посмотрите на Павла. На Павла. Особенно в тот момент, когда он пошел в первое миссионерское путешествие. Что он прям был сильно так уверен в себе, что он призванный такой капитан, то есть чтобы там, советовать капитану на корабле, как им нужно поступить, помните? Что он такой прям все знал, как идти, что делать. Нет, он просто доверился Богу и делал то, что может. Может он идти? Может, он и шел. Может он на корабле поплыть? Ну, в принципе, мне дали пожертвования для моей миссии, я могу купить себе билет. Он поплыл, он делал то, что он может, да, но не сомневался, то есть не пытался в себе все время ковыряться, да. И я верю, что апостол Павел был служителем Божьим, и он же говорит, что от служителя требуется, чтобы он был верным. Верным. Вот самое главное. Верный, когда ты верный, ты не паришься много над собой, ты же верный. Это неверные должны париться. Понимаете меня? Неверные должны париться, потому что они идут неверно. Почему Писание говорит о том, что кривизны какие-то пути такие, знаете, это у неверных так. Они пытаются что-то обойти, что-то как-то скрыться, в тьму какую-то уйти. У верного путь прямой. Аллилуйя. Поэтому у Павла, дорогие, если он это понимал, а это принцип вообще работы в Господе, верный, дорогие, он может различить действие Божие внутри себя. Если ты что-то не так сделал, вот в данный момент, к примеру, верный, он сразу понимает, его внутри Дух Святой, он обличает его, показывает. И он сразу понимает: Господи, прости, брат там, сестра, прости, я что-то сотворил, понимаете? Это работа, которая происходит внутри, и верный, и ее замечает. Он не может ее не заметить. Смотрите, Давид однажды сказал, Псалом 111, 1 стих: «Блажен муж, боящийся Господа и крепко любящий заповеди Его». То есть счастлив тот человек, который любит Бога и любит Его Слово. Почему счастлив? Смотрите, 7 стих. «Не убоится худой молвы, сердце его твердо, уповая на Господа». Потому что он держится за Него. Вот он и счастлив, потому что даже если ты что-то как-то где-то, как-то, не знаю, не так сделал, Бог тебя скорректирует. Почему про Слово Божие написано, что оно не просто назидает и учит, оно обличает еще и показывает путь к исправлению. Да? Это Слово Божие. Я недавно, как-то мы с вами начинали собрание, и у меня псалом такой был, я просто сейчас не помню, вспомнил вот просто само выражение. Он говорит: когда люди воззвали ко мне, я послал им слово, чтобы исцелить их.
Он говорит, я не пришел сам, не приехал на колеснице, не послал своих кучу ангелов. Я слово дал. И оно совершило то, что, собственно, оно и должно совершить. Поэтому Давид и говорит, что блажен муж, который крепко любит заповеди, Слово Божие, да, потому что он не будет бояться худой молвы, сердце его будет твердо, он уповает на Господа. Он смирен перед Господом. И, конечно же, если мы верны Господу, зачем каждый час или каждый день заглядывать в свое сердце, чтобы понять, доброе я сегодня жил или злое сегодня творил? Понимаете, если ты верный, ты поймешь, когда ты это все совершил. Но если ты вообще не анализируешь себя, то, наверное, нужно тебе задать себе этот вопрос, как ты сегодня прожил этот день, да? Так вот, если ты верно идешь за Господом, ты будешь, конечно же, вникать в себя и в учение. Это факт. Это факт. Но ты также будешь видеть людей, которые тебя судят, да, с каким отношением они к тебя судят. И ты также будешь видеть, то есть, как ты в себе ковыряешься, если ты сам исследуешь себя. Да, и как ты и судишь, тоже важно. Да. Поэтому ты поймешь, когда ты был неправ. Да? Поэтому, смотрите, Павел, он так говорит, я ничего не знаю за собою, хотя меня это не оправдывает. Он не говорит, что да, типа я сам себя оправдал, все, я молодец. Нет, он так не говорит. Он говорит, я просто не знаю ничего за собой. Там дальше написано, что моя совесть чиста, как я ее вижу. Она чиста. Да, но если что-то есть, конечно, люди имеют право высказать. Третий суд. Это суд Божий. Это суд Божий. И вот здесь он говорит, да, 1 Коринфянам 4:4, «Судья же мне Господь». Судья же мне Господь. Давайте я вам напомню просто. Вот первый суд, да, суд это суд людей, первый суд. На него мы не должны обращать большого внимания. Второй суд это самого себя. То есть и здесь, конечно, мы не должны много им заниматься, но в целом не забывать вникать в себя. И третий суд, суд Божий, да. И вот смотрите, вот этот суд, он самый важный в жизни человека, самый справедливый и самый совершенный. Мне нравится, как Давид в Псалом 18 говорит такие слова. «Суды Господни истина все праведны». Все праведны. Когда я залез в другие переводы, посмотреть слово «суды», то есть что это значит, да? И другие переводы показывают, что это его суждение, его определение, его заповеди, его замыслы, все истинны и справедливы. То есть все, что имеет Бог по отношению к тебе, все истинно и праведно. Представляете? То есть даже если ты чувствуешь, что у тебя начинается какая-то корректировка Божия в твоей жизни, это все для твоего блага. Это принесет только хорошее в твою жизнь. Поэтому, да, 1 Коринфянам 11 глава, 32 стих написано, «Будучи же судимы», смотрите, «будучи же судимы, наказываемся от Господа». Оказывается, Господь наказывает. Смотрите, дальше написано, чтобы не быть осужденными с миром. Другими словами, смотрите, Божьи замыслы, Божьи вот эти суждения для нас – это еще и воспитание. Воспитание. То есть наказание – это часть воспитания. Помните, да? Дисциплина в воспитании присутствует. Какое-то поощрение присутствует, какое-то наказание присутствует. Поэтому Бог, дорогие, Он не то, чтобы как бы зло творит нам. Он позволяет каким-то вещам в нашу жизнь прийти, чтобы нас скорректировать на пути. Чтобы мы что-то поняли для себя, да? И это процесс воспитания, то есть его суждения, то есть вот эти все решения, они во благо, и они направляют нас на путь истины. Если ты уклонился, приходит какая-то ситуация, это не то, чтобы Бог тебя хочет уничтожить, а Бог хочет тебе показать, чтобы ты сам увидел состояние, то есть своего решения, которое тебя привело на этот момент. И Бог тебе показывает, можно скорректироваться. Это Божьи суды, которые мы сегодня переживаем в своей жизни. Я думаю, что апостол Павел постоянно думал об этих судах, то есть он это понимал. Но люди судящие, то есть если он постоянно думал, то люди судящие, то есть они меньше об этом думают. Поэтому они допускают такие ошибки, впадают в суд.
И, конечно, бывает, что мы себя недооцениваем, но бывает, что и слишком переоцениваем. Слишком переоцениваем. И вот Бог, Он видит нас насквозь. Вот мы можем с собой что-то там додумывать, что-то такое, не такое, да? А Бог, Он видит нас насквозь. То есть, и вот представьте теперь Его суды, когда Он тебя знает, я бы даже сказал, наверное, иногда лучше, чем ты себя знаешь. Это Его суды. Видит сердце, смотрите, знает мысли, судит намерения, и всем придется дать ответ за свою жизнь однажды. Это суд Божий. И вот смотрите, теперь зная то, что суд есть Божий, да, суд есть Божий, давайте будем стараться исправить свою жизнь там, где это нужно сделать, и будем жить достойно. Как апостол Павел говорит, что когда мы принимаем причастие, смотрите, чтобы принимали его достойно. Аминь? Достойно. Почему? Потому что для Бога это важно. Для Бога это важно. То есть, давайте это подведем такой итог небольшой, да. Итог небольшой, время уже. Так, и смотрите, что мы увидели из Слова Божьего, что есть 3 суда. Суд людей. Этот суд мы не избежим, да? Но мы можем отнестись к нему более спокойно. Нам нужно научиться относиться к нему более спокойно. Потому что мы сказали, он несовершенный, да? Мы можем отнестись к нему спокойнее. Нам должно самим себя судить, да? Чтобы не быть осужденными с миром. Но и это мы должны тоже делать спокойно и уверенно, то есть не впадать в крайности. И 3 суд, это самый важный суд в нашей жизни, это Божий суд, да. И перед этим судом, дорогие, мы вообще все предстанем, чтобы дать отчет. Чтобы дать отчет. Писание поэтому говорит, посему, кто будет есть хлеб, да, на причастие сей и пить из чаши Господней недостойно, будет виновен против тела и крови Господней. То есть есть определенная вина в том, что мы себя не исследуем. Мы не размышляем о судах Божьих. А нам нужно это делать. И прежде всего, то есть это суд Божий, который является очень важным для нас. Итак, у нас сейчас будет причастие. Давайте встанем, помолимся. Помолимся вот на основании вот того, о чем мы сегодня говорили, то есть о тех судах, которые мы судимся, чтобы мы были, чтобы мы могли сохраниться, что ли, так скажем, в Боге, и это не могло как-то разбить, разрушить нашу жизнь, то есть какой-то суд, который со стороны, или суд внутри себя, да, только Божий суд является самым важным для нас. Поэтому, Господь Иисус, я благодарю Тебя за то, что, как апостол Павел говорит, Боже, чтобы мы не судили никого, Боже, и не судили себя, Боже, прежде, Господи, потому что судья нам Ты, Господь. Судья нам Ты, Боже, Ты придешь, Господи, и выведешь все во свет, Господи. Все тайное сделаешь явным, Господи. Это Твой суд сотворит, Боже, Отец. Как бы я ни старался, как бы я ни пытался, Боже, Ты, Господи, действительно совершишь всю ту правду Твою, Господь, во имя Иисуса Христа. Поэтому я молю Тебя, Господи, помоги нам, как народу Твоему, Господь, народу Твоему, святому, Боже, Отец. Помоги нам жить достойно перед лицом Твоим, Господи, чтобы мы, как Давид говорит, Боже, любили Твои заповеди, Господь, держались, Боже, за Тебя, потому что блажен, Боже, муж, который любит Господа своего, Боже, и любит заповеди Его, Господи. Аллилуйя, Боже, все то, что пытается вторгаться в нашу жизнь, Господи, оно не навредит нам, Боже, потому что мы держимся за Тебя и уповаем только на Тебя, Господь. Поэтому я молю Тебя, Боже, дай нам иметь открытые, Господи, Боже, внутренние вот эти уши, глаза, Господь, духовные, для того, чтобы наблюдать за тем, Боже, как Ты производишь свою работу внутри нас, Господь. Чтобы, Боже, я говорю, не повредила нам работа, Боже, лукавого в нашей жизни, Господи, который пытается нас осудить как-то через какие-то вещи, Боже, через уста людские, Боже.
Господи, через наши мысли, но Твоя работа, Господь. Вот она пускай совершается внутри нас, Господь, во имя Иисуса Христа. И дай нам быть открытыми для этой работы, Боже. Благослови, Господь, нас во имя Иисуса Христа, Боже. Благословляем Твое святое имя. Отец наш, во имя Иисуса мы молились. Аминь.